что я люблю играть летом и ездить на море. И летом я поеду к бабушке в Оренбург, и у меня будет день рождения. Я люблю это. Это мороженое можно есть. А еще босиком можно бегать по травке. Люблю лето, потому что летом можно купаться в воде. Например, солнышко есть летом. Потому что я люблю на бассейн, когда лето. Нравится на море ехать и гулять. Я люблю лето за то, что там тепло, можно ходить в футболке. То, что там можно сплести венок из цветов. Можно купаться и можно не надо ходить в куртках и шапках. Я его люблю, потому что можно в речке купаться. Ну что там жарко, можно в бассейне купаться. Мне нравится бегать на солнышке. Я люблю лето. Потому что летом можно на огороде жить и в бассейне купаться. Можно в песочнице поиграть. Комары, мошки кусаются. Я от них ухожу постоянно домой, от моей подруги Жени. Сегодня будет солнышко в этом году. Все будет. Будет жалко. Зимой можно было кататься на коньках, а летом нельзя кататься, потому что снега нету. Мне не нравится, когда плохая погода и надо что-нибудь одевать на голову и и одевать кофту. Не люблю, когда медузы ко мне прицепаются за ног. Тучи не нравятся, потому что из них дождик идет. Да, клещи точно не нравятся. Но только что жарко. Иногда погода жаркая. Ну холодно, тепло, прохладно. Но это моросит маленький дождик. Просто маленький дождик, кап-кап. Можно сходить им в парк, на рынок, на ярмарку. Можно скатиться на горке, на большой, на маленькой прямой. Можно заняться легом, поиграть. Машинки играть, дом строить из лего, поехать на море, погулять с друзьями. Можно пойти на протяжку, там покупаться. Цветы пособирать, еще покупаться и все делать хорошие дела. Можно помогать бабушке, с ночевкой оставаться. Все, что угодно можно делать летом. Можно на велосипеде покататься, бабочек половить. И еще можно покататься на качелях. Посадить цветы. В прятки можно летом поиграть. Ну, мороженое много съесть. Поплавать на лодке. Ну вот там можно летом машинками поиграть, песок заводить в игрушечный грузовик. Если бы я была взрослой, я бы поехала в зоопарк. Заняться, бегать и футбол играть. Я провела бы лето со своими подругами. Купалась, и мне никто говорил, что пора домой. На машине покатался, на море съездил. В огороде занимался какими-то делами, с домиком, например. Строил дом. На самолете полететь. В Китай, например. Вот лето можно было поехать к бабе Шуре. Это моя родная тетушка. Бабе Шуре мог помогать.